Вы должны молчать и слушать. Молчать и слушать, что вам говорят. Привет, друзья! Сегодня на обзоре у нас вот такое чудо техники, как пылесос от Heimerdinger. Ну, чудо это я так сказал, в принципе нормальный такой стоящий даже аппаратик. Вот, выглядит он следующим образом. Сюда, соответственно, у нас подключается аккумулятор. Чем больше аккумулятор, то есть чем больше емкости аккумулятор, тем больше этим пылесосом проработаете. Вот. Ну и у нас одна единственная кнопочка включения, выключения. Сосет, друзья, данный пылесос, конечно, не так, как сетевой, намного с меньшей мощностью, вот, и даже меньше, чем мой Dyson, тоже аккумуляторный, но для уборки там помещения или, допустим, автомобиля вполне себе даже годная штуковина. Позже мы проведем маленький тестик, а теперь смотрим на наш пылесос. Так, здесь у нас есть кнопка для разблокировки и снятия вот этого колпака с фильтром. Нажимаем, и вот так просто вскрывается все это дело. То есть тут защелочка есть в этом районе место посадки. Так, да. И вот так вот собирается. Тоже нажимаем кнопочку, и все довольно жестко. Не люфтит, не болтается, ничего. Вот видите, кроме того, как там пылинки. Ну, а здесь установлен у нас, соответственно, вентилятор и, по-моему, щеточный двигатель. Мы с вами все это дело разберем, посмотрим. Вот. Здесь у нас установлен, друзья, фильтр, фильтрующий элемент. Позиционируется как HEPA-фильтр. Но видите, я уже немножко попробовал, много не пылесосил, дабы здесь на столе нам не мусорить. Хотя уже это все дело я сделал. Вот. Данные фильтра сменные продаются в этом же, друзья, магазине. Heimerdinger Official, по-моему, Store. Вот. Снимаются следующим образом. То есть нам надо фильтр достать из этого корпуса. И потом сам фильтр проворотом мы достаем уже отсюда. Ну и вот наш фильтрующий, друзья, элемент. Собирается все в обратном порядке. То есть вот как так собрали, друзья, за это ушко не пытайтесь соединить фильтр уже с корпусом. Только вот за это ухо. И хлоп, и все у нас на месте. Показываю, почему нет. Потому что, видите, фильтр у нас заходит в зацепление. А когда мы берем вот за это и пытаемся соединить с корпусом, мы проворачиваем наш фильтр. Ну, вот теперь у меня получилось. Теперь у меня получилось, но в основном... О, видите, как он становится? Посерединке, и все это дело разбрасывается. Вот. И никак не соединишь. Поэтому сразу фильтр в свое основание. И потом уже берем за само основание и вот так вот защелкиваем. Вот. У нас есть небольшая, видите, площадь для фильтрации. Почему так сделали, не знаю. Почему еще здесь не сделали вырез, ну, как-то трудно мне сказать. Так как сюда забьются волосы, там какая-нибудь шерсть, и у нас уже будет очень маленькая площадь фильтрации. А соответственно, если маленькая площадь фильтрации, то и сила всасывания будет меньше. Вот это как бы запоминайте. Для меня это уже такой себе минус. Ну и плюс тут простота как бы установки сюда. Вот везде все прорезинено, как бы сальнички, шмальнички. Все отлично устанавливается. Внутри, обратите внимание, у нас есть клапанок. Вот. Ну что, поэтому, наверное, все. Есть также, друзья, инструкция, абсолютно бесполезная, без картинки, без единой картинки. Все у нас на, так сказать, английском языке. Так, что мы здесь имеем? Давайте посмотрим. Значит, что мы имеем? 600 мл объем. Сила всасывания, я так понимаю, 8 килопаскаль. Ну, это особо и немного. Мощность 93 ватта. Рабочая ток 6,3 ампера. Максимальный, так, fluff rate 0,7 метров квадратных в минуту. Короче, не знаю, что это такое, с английским не дружу. 18 вольт батарейка, модель LB130, 18 вольт ТТТ.
электрический мотор типа Brushed, щеточный, видите, написано, поэтому может даже и не разбирать. Ну давайте разберем двигатель, да, и посмотрим. Значит, у нас есть в комплекте вот такая вот насадка, как я уже говорю, для ламината, там линолеума, паркета. Отлично будет работать. Здесь у нас вставка такая резиновая. Вот это все дело. Очень маневренная за счет этого вот всего шланга. То есть щеточка мне понравилась. Ну, ковры с длинным ворсом, наверное, ей не по зубам. Хотя поверхностно можно тоже пропылесосить. Вот. Вот такая вот трубка, удлинитель. Порядка 50 сантиметров длиной. Щелевая насадочка. Насадка, друзья, щетка с поворотной головкой. Вот видите, так она почти прямая, и мы можем ей сделать под 90 градусов. То есть прикольная штука, довольно полезная будет, особенно в автомобиле. Вот, еще одна полезная штуковина для автомобиля, я бы сказал. Это тоже щелевая насадочка. Здесь, видите, в центре установлена резинка. И мы, допустим, куда-то сможем подлезть. Я, правда, еще не пробовал, сможем или нет. То есть между кузовом и, допустим, водительским сиденьем, либо пассажирским. Вы сами знаете, там маленький промежуток в основном в автомобилях. И черт туда чем долезть. Ну, вот попробую, наверное, этим. То есть вот эта штука мне понравилась. Хотя, обратите внимание, что крупные соринки, допустим, даже сюда и не пролезут. Там какая-нибудь более-менее песчинка или что-то в этом роде. Вот. Ну что, ребята, все посмотрели. Давайте сейчас разберем и посмотрим нашу внутряночку. Что у нас тут по болтикам? Значит, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь винтов. По-моему, так. Разбираю, показываю. Так, ребята, это был последний винт. Ну и давайте пробовать делить наше устройство. Почему-то оно нифига не... Вот еще, ребята, раз и два. Все винты, ребята, у нас под крестовую отвертку. Торксов здесь нет. Поэтому запасаемся крестовой отверточкой и работаем. Да не тут-то было. У нас, ребята, в основном держит наклейка. Очень я не хочу это все дело, конечно, отклеивать. Но, видимо, придется. А может, не придется. Хлоп. Наклеечка у нас отклеилась самостоятельно. Вот. Ну, ничего страшного. Потом приклеим. Итак, ребята, вот наша вся начиночка. В принципе, стандартный пылесос, только в мини или микро размере. У нас, по-моему, это 550-й движок щеточный обыкновенный стоит. Вот, никаких тут мудренностей, премудренностей нет. То есть система вскрытия нашего фильтра и кнопочка. Вот обыкновенная кнопка. Никаких тут премудренностей нет. Ну и, соответственно, плата управления. Пайка, кстати, добротная. Все отлично припаяно. Паечка проводов у нас видно ручная, но пайка блестит. Нет матовости, нет флюса не смытого, поэтому все как бы здесь нормально. Что, ребята, собираю и дальше будем смотреть его в работе. Что-нибудь здесь где-нибудь найду, да пропылесосим. Итак, ребята, собрал данный пылесосик. Значит, смотрите, ребята, при сборке, кто будет разбирать вдруг, вот, первым делом при сборке установите правильно на место вот эту контактную площадку. И дальше оно все закрывается как по маслу. Вот, потому что там есть такие салазки, куда надо хорошенько попасть, чтобы все это у нас сомкнулось. Вот, по поводу данной наклеечки. Очень классная наклейка. Очень крепкая. Из какого-то, я бы сказал, винила, наверное, сделана. Видите? То есть я ее отклеивал. И она наклеилась без единого следа. Очень-очень плотный материал. Так, а сейчас я вам хочу продемонстрировать, вот, ну, примерно на глаз, как бы, чтобы вы понимали мощность данного пылесоса. Все там пишут в отзывах, типа, там, супер мощность. Ну, друзья, если честно, ни хрена тут не супер мощность. Тут, ну, такой нормальный пылесос, если касаемо аккумуляторного.
с нормальной средней, допустим, всасываемостью. То есть ни там супер Г, ни супер-супер, ну вот просто нормальный такой пылесосик. Кстати, с ненормальной ценой доставки для Беларуси. Просто бешеные бабки. Поэтому, белорусы, будьте внимательны при заказе. Смотрите, что я хочу сделать. Я рассыплю шарики для пневматики на стол. И мы попробуем их спылесосить с вами. Друзья, один шарик, я уже здесь показывать не буду, дабы времени не тянуть, весит 0,33 примерно грамма. То есть 3 шарика это у нас 1 грамм. Вот, то есть... Чтобы вы посмотрели, какого веса, допустим, размера камушки уже может этот пылесос сосать. Или всасывать, хрен его знает, как его правильно назвать. Давайте я одену даже насадочку щелевую. Ну что, и закрываем уши и пробуем. И вуаля! Видите, как быстро эти шарики всосались. Так, сейчас бы их, конечно, не порассыпать. Хоп. Вот, все шарики, видите, в пылесосе. То есть люди показывают там на каком-то там сушеном горохе легком. Все это хрень, там самый простой пылесос на этом горохе возьмет. А вот металлические шарики для пневматики, вот это вещь. Давайте еще разок. Посмотрим, как они подкатываются к пылесосу. Вот, друзья, как-то так. Надеюсь, по этому опыту вы для себя что-то уже решили и определили. Брать, не брать. Вот, как я говорю, там для машины где-то там быстро в доме пропылесосить просто отличная вещь. Но как бы не более того. Все, пойдем в коридорчик. Оденем, наверное, мы с вами вот эту вот насадочку, так как, смысла показывать нет. Оденем трубку и оденем с вами вот такую вот насадку. Ну и попробуем. У меня там песка наносилось в коридоре. Этот песочек спылесосить, ребята. Ну что, народ, вот у меня есть мусоринки, пылинки на полу, на ламинате. То есть я сегодня тут поленился разбуться и прошелся. Давайте попробуем. Закрываем уши. Как мы видим, это все дело шикарно пылесосит. Вот еще песочек. Вперед. Песочка нету. Вот, отлично. Пойдем теперь на коврик. Так, включим немножко свет. Вот стоит, кстати, коробочка с этого пылесоса, такая вот большая. И смотрите, что тут у нас делается. Полный бардак от этих всех, от этой обуви. Ну что, попробуем. Начинаем отсюда. Ого, не хочет идти. Это большой кусок поролона. Он просто не хочет туда входить. О, наверное, вошел.
Все, ребята, полнейшая чистота. То есть, смотрите, кому надо по-быстрому спылесосить, вот такой вот песочек от обуви, который носится с улицы в непогоду. То есть, самое, как говорится, оно. Плюс, я вот стою на вытянутую руку, и мне не нужно ни гнуться, ни нагибаться. Ну, конечно, мы все по привычке немножко подгибаемся. А так, все просто отлично. Так, ну что у нас с мусором? С мусором у нас не знаю что. Сейчас я поставлю на паузу и покажу. Вот, видите, этот поролончик у нас попался сюда. У нас внизу есть клапан, который держит весь мусор и пыль. Ну и вот у нас, ребята, вот такой вот фильтр. Особо не тот самый, не забился за этим вот песком всем. То есть песка тут вроде на камеру и мало, но на самом деле дофига. На этом, друзья, все. Такой был у нас сегодня пылесосик от Heimerdinger. Интересная штуковина. Значит, ссылочки на пылесос и фильтрующие элементы я, ребята, положу в описании к видео. Вот, заходите, смотрите. Опять же, для Беларуси доставка неимоверно дорогая, поэтому все белорусы будьте как бы на чеку. Все, ребята, всем пока. Ты заходи, если что.